Здравствуйте все на канале Творческий сундучок. С вами Татьяна. В предыдущем видео я показывала, как шить крейзи-блоки. Делилась некоторыми секретами, вернее, на что необходимо обратить внимание при пошиве крейзи-блоков, чтобы они получились красивыми. Для сегодняшней работы мне понадобится 4 блока. Точнее, это будут 2 матрасика на лавочке, по 4 блока на каждое изделие. И сшиты они будут в 2 вариантах. Кому интересно, оставайтесь со мной. Блоки размером 20 на 20. Я их соединила между собой попарно полосками ткани шириной 4,5 см. И теперь эти пары я соединю между собой. Ну, вот такая получилась у меня полоса из 4 блоков. И к концам я добавила вот такие полоски, удлинив тем самым до нужного мне размера. По длинным сторонам полосы из блоков я также пришиваю полоски ткани до нужной мне ширины с учетом толщины доски, из которой сделана лавочка. Верхняя деталь готова. По размеру этой детали я выкроила нижнее полотно. В качестве основы наполнитель – это у меня синтепон. Не обязательно покупать синтепон. В качестве наполнителя можно использовать ненужную трикотажную вещь, старое махровое полотенце, старые фланелевые пеленки, которые давно не используют, ватин от старого пальто или же драп от того же пальто, постирал и используй. Это все то, что никто не увидит, а в качестве наполнителя вполне подойдет. Этот трехслойный сэндвич я буду простегивать. Я предварительно все скалываю и под машинку. Стежку делала простую, отстрочила блок по контуру и центральный лоскутик внутри блока. Вот так это выглядит с изнанки, здесь нагляднее. Первый вариант простой, это как сидушка на табуретку. С лицевой стороны я приколола 3 пары тесемок в середине и с концов. Это будут тесемки-завязочки. Затем я накладываю лицом к лицу нижнюю деталь, сострачиваю с 3 сторон, оставив незашитым один конец, для того, чтобы потом можно было вывернуть. Ну вот, я прошила, вывернула, незашитый край отстрочила на машинке, и один матрасик готов. Второй вариант будет сложнее, и мне интересно будет узнать из ваших отзывов, который вариант вам больше нравится. На второй заготовке я вырезала уголки со сторонами 4,5 см. Ширина сиденья 23 см. Между вырезами я оставила 24 см. Я сшиваю уголки с припуском 0,5 см. И после сшивания в готовом виде будет 23 точно по ширине сиденья. И еще 0,5 см припуска у нас перейдут в общий припуск. Точно такие же вырезы я сделаю на нижней детали. И также их оформлю. Ну вот, готовы верхняя и нижняя детали. Я складываю их лицом к лицу и совмещаю вот таким образом уголки. Кроме того, я выкроила 2 детали. Одна в точности по ширине сиденья и припуски на швы. На этой детали на одной из длинных сторон я сделала подгибку и отстрочила. На второй детали я сделала подгибку по длинной стороне и по короткой стороне. И в готовом виде эта деталь
шире первой на 1,5 сантиметра. Затем вот эту деталь я складываю лицом к лицу к верхней основной детали, совмещаю срезы, выравниваю уголки и скалываю. Также скалываю по боковым срезам с одной и с другой стороны. И теперь я присоединяю нижнюю деталь, совмещаю срезы, перекалываю булавочки, совмещаю уголки, ну и все то же самое по боковым частям. А с другого конца вторую деталь точно так же я совмещаю, только в этом случае вот эта подшитая сторона у нас остается свободной. То есть я скалываю боковую часть с торца, и вот эта часть у нас остается свободной. Затем я присоединяю нижнюю деталь и скалываю только с двух сторон. Ну вот, я все сколола. Смотрим, чтобы совпали у нас уголки обязательно. Дошли до следующего угла. И вот эту длинную сторону внутренней детали я подгибаю вот таким образом. И дальше совмещаем только верхнюю и нижнюю детали. И продолжаем по всей длине. А дальше все сшиваем по периметру. И оставляем небольшой участок, не зашитый, с одной из длинных сторон. Я все отстрочила. Сейчас подрежу уголки и буду выворачивать. Выворачиваем. Так, вот эти наши внутренние детали, их выводим на другую сторону. Совмещаем уголки верхней и нижней детали. Ну вот, что у меня получилось. Отверстие, через которое выворачивала, зашила потайными стежками вручную, и не найдешь уже, где это отверстие было. Может быть, кому-то покажется замороченным. Один конец лавочки вводится в этот карман. С другого конца, к открытой части кармана, пришила застежку-липучку, которая застегивается после того, как чехол надет на сиденье лавочки. При этом бортики натянутся и закроют боковые части сиденья. Мне очень нравится, и я довольна, что я сделала работу. Может, еще от того, что я это вынашивала, размышляла, как лучше сделать, и вариантов в голове роилось много. Остановилась вот на этом и захотелось с вами поделиться. Жаль, что не могу продемонстрировать на деле, потому что лавочки находятся в Твери и ждут своей одежки. Буду рада, если кому-то пригодится. И хочется все же узнать, какой вариант вам больше понравился. С завязками или с карманами. А может, вам вообще не понравилось.
Пишите комментарии, присылайте отзывы, ставьте лайки. Жмите на колокольчик, не устаю это повторять в каждом своем видео. На этом я с вами прощаюсь. До скорой встречи.